а я слово. На П. Прекрасно провели период Времени. времени. Нам все понравилось. Было очень здорово. Мы до сих пор остались, не хотим уезжать, уедем в понедельник. Так что это затягивает. Я приехал первый раз, меня позвал Андрей, и мероприятие превзошло всякие ожидания. Я знаю, куда звать, так что приходите, если куда-то зову. Если что, узнавайте меня. Все было просто замечательно. И практики, и кухня, все было прекрасно, и баня вообще. Все очень понравилось. Сногсшибательно, можно сказать. Состояние наполненное, такое, ну, в общем, наполненное. Вот и все этим сказано. Атмосфера великолепная. Да. Дружно. А я уже говорила, что Ты же можно сказать, без компании говорила же. мне тоже все понравилось, я уже второй раз тут. Вот, с удовольствием приеду еще раз. Классная атмосфера, очень интересные живые люди. Живые. Здесь живые люди, да. Да, вот такие интересные. Вот. И я надеюсь, что и в дальнейшем все будет так же классно и здорово. И желаю только успехов, процветания клуба. Всем. Столько всего интересного, что ночью почти никто не спал. Да вообще. Да. Поспали сегодня 3 часа. И сейчас все равно ни в одном глазу. Вот прям такая бодрость. Так что так. Замечательная идея пришла нам в голову, здорово. Я желаю, чтобы она было продолжение, развивалось все, становилось, ну, хорошо, ну, лучше сказать, но вот в таком же русле это уже будет замечательно. То есть ты не можешь сказать какую-то фигню? Уже сразу сейчас хочется на следующий раз. Уже записываемся. Всё. Едем на Новый год. Все едем на Новый год. Праздновать. Будет весело. И все уезжают, а мы остаемся немножко Самый преданный. В двух словах, эта фигня просто волшебная. Да, тут было много фигни, но все волшебно на самом деле. Просто офигительная фигня. Ну, не буду вас больше отвлекать. Продолжайте. Присоединяйтесь. Хорошо. Всем поиграем.